Дорогие братья и сестры, дорогая церковь, я призываю вас, пожалуйста, весь ваш взор направьте на Господа, пожалуйста. Составлять много книг конца не будет, и много читать утомительно для тела. Выслушаем сущность всего. Бойся Бога. А учителя где? Учителя, идете тоже. Чтобы дети встретились с Богом. Аминь. Кто хочет, чтобы они переживали Бога? Есть такие, аминь. Особенно благословение. Благословение Божие, я молю Тебя, чтобы за Тобой шли, чтобы в Тебе росли, чтобы в Тебе укреплялись, утверждались. Отец Небесный, мы молим. Это не случайность, это благодать. 복음 안에 있기 때문에. Почему? Потому что мы находимся в одной вере, в одном благовестии. 오늘 예배하는 우리 모두를 그리스도인이라고 하잖아요. И мы называемся все верующие в Иисуса Христа. Ваша вера здорова? 여러분의 믿음은 안녕하고 있습니까? Вы благополучна ли ваша вера? 우리가 사람으로 살아가면서 몸도 안녕해야 하고 삶도 안녕해야 하고 가정도 안녕해야 하고 모든 것이 안녕해야 합니다. И мы на самом деле евангельские христиане и желаем, чтобы было благополучно как в нашей семье. 이유도 없어지고 내가 교회 와서 봉사를 해야 할 이유도 없어지고. Если ты потеряешь здоровье, если ты потеряешь веру, то у тебя не будет причины приходить в церковь, служить в церковь или что-то делать ради церкви или ради Бога. 우리의 믿음이 얼마나 중요한가 알고 오늘 예배 중에 여러분의 믿음이 더 견고해지고 여러분의 믿음이 더 풍성해지기를 주님의 이름으로 Имя 축복합니다. Иисуса Христа благословляю и желаю на небеса и обещал, что вновь придет во второй раз на эту землю. 이 예수님 생애 전체가 복음인 것입니다. Вот это вся жизнь Иисуса Христа является Евангелием, благовестием. 그래서 누군가가 여러분에게 이렇게 물을 수 있습니다. 당신은 무엇을 믿습니까? И поэтому 실로 인정하는 차원을 넘어 하나님의 은혜가 무엇으로 내 것이 되었냐는 것입니다. И когда я говорю верю, то я не смотрю на обстоятельства, но я верю в то, что Бог сделал для меня, и это является для меня благословением. 예수 그리스도의 복음은 나를 위한 것인 줄로 믿습니까? Вы верите, что благая весть, она пришла именно для каждого из вас? 그러면 우리 한번 따라서 합시다. Давайте тогда вместе повторим. 나를 위하여. Ради меня. 더 크게, 더 크게. Давайте громче скажем. 아, 이거 가지고 안 됩니다. 더 Нет, 크게. так не пойдет. Еще громче. Ради меня. 그러면 제가 이렇게 이제 질문을 하면 여러분이 그 Причина того, что Бог пришел во плоти, Его имя является Иисусом Христом. 사람의 몸을 입고 오신 예수님이 고난 받으시고 십자가에 죽으신 이유는 В чем 무엇입니까? причина того, что Иисус Христос пришел во плоти, умер на кресте, перенес страдания и воскрес? 십자가에 죽으신 예수님이 무덤에 장사 지낸 바 되었다가 부활하신 이유는 무엇입니까? Иисус Христос был погребен, положен в гроб, но в третий день воскрес. Для чего это? 부활하신 예수님이 하늘로 승천하셨다가 다시 오실 이유는 무엇입니까? И воскресший Иисус Христос, когда возносился на небеса, Он говорит, что во второй раз я приду. Ради кого? 나를 위해 Ради меня, пришедший Господь. 나의 죄를 위하여서. Ради моих грехов. 예수 그리스도의 복음이 감격한 이유는 내 것이 되었기 때문에. И Евангелие Иисуса Христа, оно пришло для кого? Для меня. Потому что оно касается меня. 나를 위한 것이 되었기 때문이다. И вера, она не у всех. 여러분 주변에도 혹시 그런 사람 없습니까? Может быть, среди вас есть такие люди. 교회는 오는데 안 믿어진다고. Знаете, есть такие люди, которые говорят, я хожу в церковь, но не могу поверить. 우리가 같은 언어니까 모이기는 하지만 이해할 수 없다고. Несмотря на то, что мы говорим на одном языке, мы имеем одну культуру, но я не понимаю. 교회를 그렇게 다녀도 믿어지지 않아서 힘든 사람들이 많이 있습니다. 주의 말씀이 계시니라 합니다. И Евангелие от Иоанна говорит, вначале было Слово, и Слово было Бог. 이 말씀이 하나님과 함께 계셨으니 하나님이라 합니다. И так как это Иисус Христос, который 2000 лет назад родился через Деву Марию, таким же способом Он пребывает сейчас в настоящее время в жизни каждого из верующих.
우리 생각으로는 내가 예수님을 영접한 것 같지만 사실은 지나고 보면 예수님이 내 안에 오신 것입니다. Мне кажется, что я принял Иисуса Христа, но на самом деле Иисус Христос пришел. 사람의 몸을 입고 오신 방식이라고 했습니다. Я скажу, что это тот метод, который Бог использовал для того, чтобы прийти воплоти на эту землю. 2000년 전에 마리아의 몸에 하나님이 사람의 몸을 입고 그 이름 예수로 잉태된 것입니다. И 2000 лет назад Иисус Христос пришел через Деву Марию на эту землю, потому что Он был зачат Святым Духом. 이건 인간의 상식으로 사람의 몸을 입고 오신 하나님이 죽으셨다 이해될 수 있습니까? То, что вы можете понять то, что Бог пришел воплоти на эту землю, и Он умер. 창조자 하나님이 죽으셨다. Представляете, тот Бог, который является Творцом, Он умер. 죽은 자를 살리시는 예수님이 죽으셨다. Иисус Христос, тот, кто воскрешал мертвых, умер. 하늘의 12군대를 부를 수 있는 하나님이 죽으셨다. Тот, кто мог призвать 12 легионов ангелов, Он умер. 이해가 됩니까? Вы можете себе представить, как такое может быть? 사람들은 이해하기 힘들어요. Знаете, на самом деле для человека это непонятно. 사람들은 내가 힘이 있으면 안 죽어도 되는 줄 알아요. 미련하게 보여요. Тот человек, который не может принять это, то для неверующих человека это безумие. 그러나 우리는 이 십자가의 도가 능력이 돼요. Но для нас, верующих, это сила Божия. 이것이 믿어지기 때문에 그래요. Почему? Потому что мы принимаем это с верою. 이것을 믿는 사람들은 핍박을 이겨요. И тот, кто принимает с этой верою, то он может преодолеть гонения. 이것을 믿는 사람은 순교의 제물로 자신을 드려요. И те люди, которые верят в это, они готовы пострадать и умереть ради Христа. 예수 그리스도의 죽으심, 고난받으심 이것이 믿어져야 됩니다. Мы должны поверить и принять то, что Иисус Христос умер и пострадал ради меня. 이것이 믿어져야 되는 것은 나를 위한 것이기 때문입니다. Почему? Потому что я должен поверить и принять это ради себя. 여러분 한번 다시 따라 삽시다. 나를 위하여. Давайте еще раз скажем, ради меня. 더 크게 해야 됩니다. Громче давайте скажем, ради меня. 십자가에서 죽으신 이유가 В чем 무엇입니까? причина того, что Иисус Христос умер на кресте? 나를 위해 십자가에서 죽으시고 고난받으신 예수님이 여러분 안에서 믿어져야 됩니다. И то, что Иисус Христос пришел на эту землю, пострадал и умер на кресте, мы должны верить в то, что Он это сделал за меня, ради меня. 이것이 죄에서 자유하는 방법이고 죄에서 구원받는 방식이기 때문에 Потому что в этом заключается возможность получить освобождение от смерти и освобождение, очищение от греха. 처음 사람 아담이 선악과를 먹고 죄인이 되었습니다. Первый человек, Адам, он съел запретный плод и стал грешником. 아담 이후 이 땅을 살아가는 모든 사람들은 И 죄인입니다. после того, как Адам согрешил, то все люди стали грешными. 죄를 지어 죄인이 아니라 죄인이기 때문에 죄를 짓는 겁니다. И люди грешат не от того, что грех живет в нем, не от того, что они грешники, поэтому они грешат. 여러분 사람이 죄를 이길 힘이 있습니까? Как вы думаете, человек может победить грех? 공부를 많이 하면 Дальше спасение. 예수님은 십자가의 죽으심으로 인간의 모든 문제를 해결하셨기 И 때문입니다. смертью Иисуса Христа на кресте была разрешена всякая проблема человека. 복음의 세 번째 기둥은 예수 그리스도의 부활입니다. И третий столб нашей веры – это воскресение Иисуса Христа. 부활의 사전적 의미는 죽었다가 다시 살아나다입니다. И слово «воскресение» означает «умер и снова ожить». Умереть и 그렇다면 снова ожить. 예수님의 부활은 예수님의 죽으심을 전제하고 있습니다. И здесь говорится о смерти и воскресении Иисуса Христа. 예수 그리스도의 부활이 이해가 되십니까? Вы понимаете воскресение Иисуса Христа? 사람들은 이해를 못합니다. Но люди, они не могут понять, как это воскресение. 사람들은 죽으면 끝나는 줄 알기 때문입니다. Почему? Потому что люди думают, что со смертью все кончено. 죽으면 끝나는 줄 아는 인생들이 예수님을 십자가에 못 박았습니다. И те люди, которые думали о том, что смертью на кресте будет все окончено, они распяли его на кресте. 죽으면 끝나는 줄 아는 인생들이 예수님을 무덤에 장사 지냈습니다. И те люди, которые думали о том, что смертью будет все окончено, они погребли Иисуса Христа. И положили 예수님을 гроб. 죽였으니까 모든 것이 끝난 줄 И 알았습니다. от того, что они убили Иисуса Христа, они подумали о том, что они победили. И все закончилось. 그런데 예수님은 죽음이 끝이 아니었습니다. Но смерть Иисуса Христа это было не конец. 예수님은 부활이요 생명이었습니다. Но Иисус Христос является
жизнью и воскресением. 예수님 스스로 나는 부활이요 생명이라 하셨습니다. Почему? Потому что Иисус Христос говорит, я есть воскресение и жизнь. Верим в воскресение Иисуса Христа. 예수님이 부활하심으로 사망의 문제를 해결했기 때문에 Почему? Потому что через воскресение Иисуса Христа Он одержал победу над смертью. 예수님의 부활을 믿으면서 또 하나 믿어지는 게 무엇인지 И когда 아십니까? мы верим в воскресение Иисуса Христа, знаете еще какая вера появляется? 그 부활이 내 것이 되기 때문입니다. Почему? Потому что это воскресение Иисуса Христа становится моим воскресением. 부활이 나의 부활도 있을 것이기 때문입니다. Потому что воскресение Иисуса Христа является также и моим воскресением. 우리는 죽어도 죽는 게 아닙니다. Почему? Потому что когда мы умираем, мы не умрем. 우리는 영원 천국이 있습니다. Потому что Бог приготовил для нас вечное царство. 예수 그리스도를 믿음으로 거듭난 생명이 우리 안에 있다는 것을 Почему? Потому что 믿습니다. верой в Иисуса Христа мы имеем эту обновленную новую жизнь во Иисусе Христе. 예수님이 이렇게 말씀하셨습니다. Иисус Христос сказал, 나는 부활이요 생명이니 есть воскресение и жизнь. 나를 믿는 자는 죽어도 살겠고 Верующий в меня, если умрет, 무릇 я 살아서 живу. 나를 믿는 자는 영원히 죽지 아니하리라. Что он никогда не умрет, но оживет. 이것을 내가 믿느냐? Ты веришь в это? 여러분 어때요? 죽어도 사는 생명이 있다 없다? Как вы думаете, если даже ты умрешь, ты воскреснешь, ты веришь в это? 죽어도 죽지 않는 영원한 생명이 있다 없다? Если умрешь, то оживешь, веришь в это? 그 영원히 죽지 않는 생명이 거듭난 생명이니 바로 예수 그리스도를 믿고 저와 여러분의 것이 И 되었습니다. поэтому, веруя в Иисуса Христа, мы обрели это вечное спасение, вечную жизнь через Иисуса Христа. 여러분 예수님 믿어요? 생명은 영원히 죽지 않습니다. И то рождение свыше, которое есть внутри каждого из нас, оно не погибнет вовек. 성경은 말합니다. Слово Божие говорит, 몸은 죽여도 죽이지 못하는 영적 생명이 있으니 담대하라고. даже если есть и люди, которые могут погубить тело ваше, то не бойтесь, потому что дух никто не сможет убить. 저 예수를 믿는 저 할머니 어르신 Четвертый столб Евангелия – это второе пришествие Иисуса Христа. 다시 오실 예수입니다. Мы говорим о том Иисусе, который вновь грядет. 예수 그리스도의 재림은 복음 신앙의 완성입니다. Почему? Потому что второе пришествие Иисуса Христа – это совершение Евангелия благой вести Иисуса Христа. 예수 그리스도의 탄생이 믿음으로 받아야 한다면 예수 그리스도의 재림 또한 상식이 아니라 믿음으로 받아야 합니다. И мы говорим о том, что рождение Иисуса Христа мы должны принимать с верой, а не разумом. Также и второе пришествие Иисуса Христа мы должны принимать верой, а не разумом. 믿음이 아닌 사람들은 예수 그리스도의 재림을 이해할 수 없다고 말. 유대인들은 예수 그리스도의 재림을 이해 못합니다. Почему? Потому что иудеи в настоящее время еще не могут принять это второе пришествие Иисуса. 아직도 저들은 메시아를 기다리고 있기 때문에. Почему? Потому что они еще ожидают пришествия Мессии, они ждут Мессию, который еще не пришел. 그러나 우리는 메시아가 예수라는 이름으로 오셨고 재림 예수로 다시 오실 것이라고 믿습니다. Но мы верим в то, что Мессия пришел уже в Иисусе Христе. Он умер, пострадал, воскрес и во второй раз вновь грядет. И мы верим в этого Иисуса. 메시아가 두 번 오셔야 되는 이유가 무엇인지 В чем 아십니까? причина того, что Мессия должен два раза прийти на землю? 2000년 전에 사람의 몸을 입고 오신 예수님 메시아를 초림이라고 말합니다. И первый Мессия пришел во плоти, в облике Иисуса Христа на эту землю. 그리고 언젠가 때가 되어 예수님이 다시 오실 때 이걸 재림이라고 말합니다. И также Иисус, Он должен вновь прийти на эту землю. Мы говорим, это второе пришествие Иисуса Христа, это суд. 유대인들은 한 번의 메시아가 올 것으로 알고 있지만 기독교 복음 신앙은 두 번의 메시아가 올 것으로 Иудеи 말씀합니다. ожидают Иисуса Христа и думают о том, что Он должен прийти, Мессия, один раз, и тогда все совершится. Но мы, верующие в Евангелие и Слово Божие, верим в то, что Иисус Христос пришел 2000 лет назад и вновь грядет, и мы ожидаем этого пришествия. 우리 예수님이 초림 예수와 재림 예수로 오셔야 될 이유가 분명합니다. И мы конкретно понимаем и знаем, почему Иисус Христос пришел и должен вновь прийти. 제가 말씀을 드릴 테니까 여러분 Назад для того, чтобы спасти грешников. 재림 예수는 의인을 구원하러 오셨습니다. А во второе пришествие Иисус Христос придет для того, чтобы спасти праведников. 초림으로 오신 예수님은 그래서 죄인들아 내게로 오라 회개하라 그러셨습니다. И поэтому, когда первый раз пришел Мессия, Он говорит, придите, покайтесь. 그러나 다시 오실 예수, 그 예수 그리스도의 재림은 의인, 이미 예수 믿는 사람, 그리스도의 신부된 사람을 구원하러 오십니다. Но второй раз Иисус Христос придет для того, чтобы спасти праведников и тех, кто является невестой Иисуса Христа.
예수 그리스도의 재림이 믿어진다면 축복입니다. Если ты веришь во второе пришествие Иисуса Христа, это благословение для тебя. 우리 예수님이 다시 오시는 그날에는 이제 통역도 필요 없습니다. Почему, когда придет Иисус Христос во второй раз, не нужно будет переводчики. 통역 없이 나 혼자 와서 괜찮습니다. И уже не нужен будет переводчик, я один могу прийти и проповедовать в то время. 그때는 저 혼자 설교하려고 해도 소용없습니다. 설교도 한번 들어보고 바울 설교도 한번 들어볼 수 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы сохранили свою веру и вошли в Царство Божие, услышали проповедь Моисея, апостола Павла и многих других. 저는 복음의 네 기둥을 말씀드렸습니다. И я сказал о 4 основных столпах Евангелия. 예수 그리스도의 탄생, Рождение Иисуса, 예수 그리스도의 죽으심, смерть Иисуса, 예수 그리스도의 부활, воскресение Иисуса, 예수 그리스도의 재림. второе пришествие Иисуса Христа. 이 네 기둥이 견고하게 서야 됩니다. И мы должны стоять на этом твердом основании. Эти 4 столпа должны присутствовать в нашей жизни. 지금 거대한 태풍이 지금 불어오고 있습니다. И сейчас начинается небольшой тайфун. 한국으로 올라다 중국으로 갔다 합니다. Говорит, он был в Корее уже. Я верю, если мы стоим твердо в этих 4 столпах Евангелия, то и даже землетрясение не будет страшно для нас. 태풍이 불어와도 우리 복음 신앙은 견고해야 И 됩니다. какой бы ни был сильный тайфун, то мы будем твердо стоять в нашей вере, в нашем основании. 이 우리의 복음의 네 기둥이 견고할 수 있는 방법 한 가지 더 말씀을 드립니다. И я хочу сказать еще об одном методе, как нам стоять в этих 4 столпах Евангелия и нашей веры. 따라서 합시다. Давайте все вместе скажем. 성령으로 충만하라. Преисполняйся Духом Святым. 여러분의 교회가 성령으로 충만할 수 있기를 축복합니다. Я благословляю, чтобы ваша церковь была исполнена Святого Духа. 한 성도 한 성도 성령으로 충만할 수 있기를 바랍니다. Я благословляю же, чтобы каждый был наполнен Святого Духа. 성령 충만이 복음 신앙을 능력으로 이끌어갑니다. Почему? Потому что исполнение Святого Духа ведет вас к возрастанию вашей веры. 아까 아이들 강대상에 올라서 축복을 받았습니다. И вот дети выходили на сцену и молились за них, они получали благословение. 목사님과 함께 여러분들이 아이들을 축복하는 모습을 보면서 И 감동이었습니다. я видел, как вы молились за детей, благословляя с протянутыми руками, это очень сильно тронуло меня. 그 다음 주에 그 아이들 성경학교도 있다는 말 들었습니다. Но я слышал также, что на следующей неделе у вас будет детский фестиваль. 성경학교 기간 동안 아이들 잘 섬겨 주시면서 그 아이들이 성령으로 충만했으면 И 좋겠습니다. было бы хорошо, чтобы это время было наполнено Святым Духом. Каждый ребенок, который будет участвовать, он исполнится Святого Духа. 성령 충만은 능력입니다. Потому что исполнение Святого Духа это есть сила. 성령 충만은 병도 치료합니다. Потому что сила Духа Святого, она исцеляет. 성령의 가장 기본적인 역사가 무엇인지 Но 아십니까? знаете, основное действие Духа Святого заключается в чем? 성령의 은혜는 예수 그리스도의 탄생을 믿게 합니다. Святой Дух дает нам возможность уверовать в рождение Иисуса Христа. 예수 그리스도의 죽으심을 믿게 합니다. Дает возможность уверовать в смерть Иисуса Христа. 예수 그리스도의 부활을 믿게 합니다. Ведет нас к вере в воскресение Иисуса Христа. 예수 그리스도의 재림을 믿게 합니다. Дает нам веру в то, что Господь грядет вновь. 믿음의 기본이 무엇이라 했습니까? Что является основой веры? 나를 위하여. Для чего эта вера? Ради меня. 나를 위한 복음. Ради меня это Евангелие. 이 복음이 능력이 되기를 축복합니다. Я благословляю, чтобы эта благая весть стала благосилой для каждого из вас. 이용시킬 수 있기를 주님의 이름으로 В 축복합니다. имя Иисуса Христа благословляю, желаю, чтобы сила Духа Святого вела и направляла вашу церковь, чтобы в вашей церкви было великое пробуждение. 우리 모두는 그리스도인들입니다. Мы все являемся верующими в Иисуса Христа. 그리스도인들은 예수님을 믿는 사람들입니다. Христиане это те, кто верит в Иисуса Христа. 우리가 믿는 대상은 예수 그리스도입니다. И нашим объектом веры является Иисус Христос. 우리의 믿음의 내용은 예수 그리스도의 복음입니다. И мы верим в Иисуса Христа, и вера в Иисуса Христа это 복음의 내 Евангелие. 기둥은 예수 그리스도의 탄생, 죽으심, 부활, И 재림입니다. мы говорим, что есть 4 основных столпа Евангелия, это рождение, смерть, воскресение и второе пришествие Иисуса Христа. 집을 지으면 기둥이 견고해야 합니다. Если мы строим крышу, то должны быть основные столпы очень крепкие.
성령의 능력 안에서 여러분의 믿음이 건강하길 Я 축복합니다. благословляю, чтобы вы могли быть здоровыми во Святом Духе. 성령의 능력 안에서 여러분의 믿음이 안녕하길 Я 축복합니다. благословляю, чтобы ваша вера была здорова, пребывая в Иисусе, в Духе Святом. 그래서 우리 주님 다시 오시는 그날 마음껏 복받을 수 있는 여러분들이 되기를 주님의 이름으로 И имя Иисуса 축복합니다. Христа благословляю, чтобы во время второго пришествия Иисуса Христа каждый из вас был спасен и получил обильное благословение Божие. 크게 아멘 한번 합시다. Давайте все вместе громко скажем аминь. 여러분 예수님 믿고 행복하세요. Верьте в Иисуса Христа, будьте счастливы. 예수님 믿고 건강. 오늘은 복음에 대해 기둥을 살폈습니다. Сегодня мы рассматриваем 4 столпа Евангелия и веры. 우리는 예수 그리스도의 탄생을 믿습니다. Мы верим в рождение Иисуса Христа. 우리는 예수 그리스도의 고난과 십자가의 죽으심을 믿습니다. Мы верим в смерть и власть 우리는 Иисуса 예수 Христа на 그리스도의 кресте. 부활을 믿습니다. Мы верим в воскресение Иисуса Христа. 우리는 예수 그리스도의 재림을 믿습니다. Мы верим во второе пришествие Иисуса Христа. 주여 이 믿음이 흔들리지 않게 하소서. Бог, мы просим Тебя, укрепи в нас веру. 이 일을 위하여 우리 모두를 성령으로 충만하게 하소서. И ради этого наполни каждого из нас Святым Духом. 주님의 몸된 교회를 축복하소서. Благослови тело Христово. 목사님과 섬기는 모든 종들을 축복하소서. Благослови пастыря, всех служителей и верующих. 주님이 이 교회가 부흥되고 복을 받게 하소서. Благослови и даруй пробуждение этой церкви. 많은 생명이 이곳에 와서 구원을 받게 하소서. Пусть многие, кто переступает порог этой церкви, получат спасение. 성령으로 충만할지어다. Дух Святой исполняет. 예수님의 이름으로 기도합니다. Во имя Иисуса Христа я молюсь. Аминь. Аминь. Близко. Спасибо Господу за служителя. И у пастора был пройден такой хороший путь, и сегодня он уже Господь, благослови эти финансы. Пусть они послужат для Твоего дела, для церкви, для тех людей. Больше всего коснулось. Называется «Смерть, бедствие, проклятие». Здесь освещается 3 из 6 довольно. Русский язык — это значит благая весть или же хорошая новость. И этот урок тоже меня научил отчасти тому, что надо сосредоточиться. Вы представляете, я стала как бревно. С макушки головы до пяток. Ноги не шевелятся. 하나님 감사합니다. Бог Отец, мы благодарим Тебя. 하나님을 아는 자 되게 하셨고 Ты соделал нас верующим и знающим 하나님을 Тебя. 믿는 자 되게 하셨고 Ты сделал нас верующими в Тебя. 예수님의 은혜를 아는 자 되게 하셨으니 감사합니다. Благодарим за то, что Ты даешь нам возможность познать благодать через Иисуса Христа. 하나님 아버지 이 교회를 축복하소서. Бог Отец, благослови эту церковь. 목사님과 온 성도들에게 은혜를 도와소서. Даруй, Господь, и помножай благодать на пастырей и всех верующих этой церкви. 주님의 은혜를 구하거든 내가 여기 있다 은혜를 베푸소서. И мы ищем Твоей благодати, и, Господь, Ты говоришь, вот я здесь. 자녀 때문에 울거든 은혜를 베푸소서. Даруй Твою благодать на наших детей. 병든 자가 있거든 치료하여 주옵소서. Если есть больные, исцели. 이곳에 와서 많은 사람들이 하나님을 만나고 구원을 받게 하소서. И каждый, кто приходит в эту церковь, пусть встретится с Иисусом Христом и получит спасение. 이제 삶의 현장으로 갑니다. И мы, Господь, выйдем в этот мир. 그 삶의 현장에서 예수님을 믿는 사람으로 승리하게 하소서. И помоги нам иметь и одержать победу в этом мире. 복을 만들어내게 하소서. Даруй, Господь, нам силу. 너 복이 있을지어다. Даруй Твое благословение. 지금 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 И теперь благодать Господа нашего Иисуса Христа, 하나님의 사랑과 любовь Бога Отца, 성령님의 축복이 водительство и исполнение Духа Святого 영원히 함께 있을지어다. отныне и во веки вместе да пребудет. Аминь. 아멘.